Поставьте здесь свою честную ношу. Уж если честь покоится в гробу, оплакать дайте мне, как подобает. Ланкастера безвременную гибель. Застывший лик святого короля. Холодный прах ланкастерского дома. Прости, что твой я призываю дух, чтобы он услышал плач несчастной Анны. Дабы Эдуарда, сына твоего, заколотого тоже рукой тебе нанесшей эти раны. Жизнь улетела прочь сквозь эти окна. В них тщетно лью я слез моих пальцев. Будь проклята злодейская рука и сердце бессердечного убийцы! И кровь того, кто пролил эту кровь! Да будет он виновник наших бед, сам жертвою таких ужасных бедствий, каких я пожелать бы не могла ни паукам, ни аспидам, ни жабам, ни самым мерзким тварям на земле! А если будет у него ребенок, пусть он родится жалким недоноском. Пусть ужаснет он собственную мать своим нечеловеческим уродством. А злобным нравом пусть пойдет в отца. Если будет у него жена, то пусть в своем замужестве она рыдает горше, чем я в своем сиротстве и вдовстве. Во имя милосердия, святая, злых слов не расточай. Во имя Господа, нечистый, сгинь! Наш мир счастливый превратил бы в ад, где лишь проклятие слышится до стон. Ведь гнусности твоих тебе приятен? Любуйся же, вот дело рук твоих! Казнись, казнись, чудовищный урод! Явился ты и заструилась кровь. И жил пустых, холодных и бескровных, противный ты столь же естеству, сколь естеству твои дела противны. О, нам явивши кровь Господь отмети. Пусть небо громом поразит убийцу, или пусть земля разверзнется под ним, пожрет того, кто наущенный адом безвинной кровью землю напоил. Вам ведомы законы милосердия. Там сказано: за зло плати добром, и проклинающих благословляй. Тебе, подлец, неведомы законы, ни божьи, ни людские. Пожалеть способен даже самый лютый зверь. Я не способен, стало быть, не зверь. О чудо! Дьявол истинную изрек! Двойное чудо! Ангел разъярился. Дозволь мне воплощение совершенств себя перед тобой оправдать в злодействах, мне приписанных молвой. Дозволь мне воплощение всех пороков сто крат тебя, проклятого, проклять за совершенные тобой злодейства! Ты прелесть еще не вымолвит язык. Послушай, дай мне вымолить прощение. Ты гнусность, чью пластичней сила в сердце! Поверь, я, может быть, тогда прощу. Так поступив, признал бы обвинение. Так поступив, прощение заслужил бы, достойно отомстив себе за то, что недостойно истреблял других. А если я не истреблял? Вот как. И живы все они. Увы, убиты. И кем? Тобой, прислужник сатаны. Я мужа твоего не убивал. Так, может быть, он жив? Нет, он погиб, но от руки Эдварда. И ты не подавился гнусной ложью. А разве королева Маргарита не видела, как твой злодейский меч дымился кровью мужа моего? Ты вслед за ним сразил бы ее, не отведи удар твои два брата. Тому виной злой ее язык. Грех братьев на меня она взвалила. Так короля убил не ты? Пусть я. Ах, изверг, пусть! Да пусть тебя Господь навеки проклянет за злое дело! Как ласков был он добр, великодушен. Тем Богу он нужнее на небесах. Да, он на небесах, ты там не будешь. Ну что ж, пускай меня благодарит за то, что я послал его туда. Ведь там он более, чем здесь на месте. Тебе одно лишь место в пору ад. Нет, есть еще одно. Сказать так... посмели. Тогда тюрьма. О нет, твоя постель. Пусть населят твою постель кошмары. Да, так и есть, пока я не с тобой. Надеюсь. А я знаю. Но, миледи, чтоб кончить наш словесный поединок и оборот беседы дать иной, спрошу. Не столь же ли достоин кары виновник смерти твоего супруга и свекра твоего, как их убийца?
Ты сам, палач, один всему виной. О нет, твоя краса всему виной. Твоя краса мне в снах моих внушала весь мир предать мечу лишь для того, чтоб час один прожить в твоих объятиях. Вот так, убийца. Тут же я ногтями красу бы эту содрала с лица. Так, мне глядеть на гибель красоты, вам на нее не дам мне посягнуть. Она сияет мне, как миру солнце. Она мне светлый день, она мне жизнь. Пусть ночь затмит твой день, смерть губит жизнь. Не проклинай себя, ведь ты мне все. Что ж, если так, тем отомщу тебе. Твоя вражда природу оскорбляет. Ты мстишь тому, кем ты любима страстно. Моя вражда разумна, справедлива. Я мщу тому, кем был убит мой муж. Но тот, кто отнял у тебя супруга, хотел тебе дать лучшего супруга. Нет в целом мире лучшего, чем он. Есть тот, кто больше любит вас, миледи. Кто же? Плантагенет. Так звался муж? Да, имя тоже, но порода лучше. И где же? Здесь. Зачем же ты плюешь? Хотела бы я смертельным плюнуть ядом. Как не подходит яд к таким устам? Ну как подходит яд презренной жабе? Прочь с глаз моих, ты отравил мне взор! Любимая, твой взор моя отрава. Жаление, Василиса, ты был бы мертв. Взгляни, я слеп от слез. Досель язык мой нежных слов не знал. Не шел я с просьбой ни к врагу, ни к другу. Но вот теперь я раб твоей красы. И сердце гордое смиренно просит, слова подсказывая языку. Нет, не криви презрением этих губ. Они сотворены для поцелуев. Прощает мстительное сердце. Тогда возьми вот этот острый меч. Пронзим эту преданную грудь. Исторгни душу, полную тобой. Смотри, я жду смертельного удара. О смерти на коленях я молю. Чего ты ждешь? Я Генриха убил. Но виновата в том твоя краса. Немедли же, я за гол Эдварда. Но твой небесный лик там мой. Меч подними. Или подними меня! Встань, лицемер! Тебе хочу я смерти, но не под силу мне быть палачом. Тогда скажи, я сам убью себя! Уже сказала я. Сказала в гневе, но вновь скажи. И слово подчинясь, моя рука, которая в имя любви к тебе твою любовь убила, во имя этой же любви убьет неизмеримо большую любовь. И к двум смертям ты будешь сопричастна. Как знать, что в твоем сердце? О том язык поведал. Боюсь, что оба лживы. Тогда нет правды в людях. Вложи свой меч в ножны. Скажи, что ты прощаешь. О том узнаешь после. Могу ли жить надеждой? Живут все люди ею. Прошу, прими мой перстень. Принять, не обменяться. Как взят твой палец в плен моим кольцом, так мое сердце у тебя в плену. Владей же и кольцом моим, и сердцем.